Добрый день! Тема сегодняшней лекции – аускультация легких в патологии. Цель лекции – сформировать знания у студентов об основных методах физикального исследования дыхательной системы, аускультации легких в патологии. План лекции. Мы сегодня разберем вопросы: аускультация в патологии, основные дыхательные шумы, дополнительные дыхательные шумы, дифференциальная диагностика основных и дополнительных шумов. Аускультация – это метод исследования, заключающийся в выслушивании звуковых явлений, возникающих в организме в результате колебаний тех или иных элементов. Везикулярное дыхание. Ослабленное везикулярное дыхание подразумевает укорочение фазы вдоха. Физиологическое ослабление везикулярного дыхания может быть обусловлено при толстой грудной стенке вследствие хорошо развитого подкожно-жирового слоя, в результате сильного развития мускулатуры, при поверхностном дыхании. Патологическое ослабление везикулярного дыхания при сужении воздухоносных путей опухолью, лимфатическими узлами или их обтурация при обтурационном ателектазе. Потеря или снижение эластичности легочных альвеол при эмфиземе легких, при отеке легких и при пневмонии. Наличие препятствия проведения звука. При сжатии легкого, совершаемого меньше дыхательных экскурсий, при гидротораксе, пневмотораксе, компрессионном ателектазе. Усиление везикулярного дыхания. Физиологическое. При физической нагрузке за счет увеличения напряжения стенок альвеол во время вдоха. При тонкой стенке у астеников, так как легкие располагались близко к уху. У детей пурильное громкое дыхание вследствие большой эластичности альвеолярных стенок и большой колебательной их способности. Усиление везикулярного дыхания патологическое. Разберем механизм. Прошедший воздух в альвеолы во время вдоха на выдохе выходит с затруднением, то есть более продолжительно в связи с неравномерным сужением бронхов в результате отека слизистой, наличия вязкого секрета или бронхоспазма. На данном слайде вы видите схематическое изображение усиления везикулярного дыхания. Усиление везикулярного дыхания подразумевается удлинением фазы выдоха. Удлинение фазы выдоха отмечается также при жестком дыхании. Жесткое дыхание. Механизм возникновения жесткого дыхания. Жесткое дыхание является разновидностью везикулярного дыхания. В результате сужения бронхов, отек слизистой, вязкий эксудат в просвете бронхов, бронхоспазм, к обычному шуму везикулярного дыхания, связанному с колебаниями альвеолярных стенок, примешивается звук. Этот звук, обусловленный турбулентным движением потока воздуха по бронхам, стенки которых имеют неровности и шероховатости. Дыхательный шум становится более жестким, чем нормальное везикулярное дыхание, и выслушивается на протяжении всего вдоха и выдоха. На слайде представлен механизм жесткого дыхания в виде схемы. Саккадированное дыхание. Причиной саккадированного прерывистого дыхания является неравномерное сужение бронхиол, в результате чего поток воздуха, встречая на своем пути препятствия в виде неодинаково выраженного сужения различных бронхов, вначале проникает в один участок легких, затем в другой участок и так далее. При этом вдох осуществляется прерывисто, обычно в 2-3 этапа. Наиболее частой причиной неравномерного очагового сужения бронхиол и саккадированного дыхания является поражение дыхательных путей
туберкулезной этиологии. Иногда саккодированное дыхание может выслушиваться также при патологии дыхательных мышц вследствие их неравномерного сокращения. Усиление везикулярного дыхания. Диагностическое значение усиленного везикулярного дыхания. Первое. Выслушивается над здоровым легким, если противоположное легкое частично или полностью выключено из акта дыхания. Это может быть при группозной пневмонии, эксудативном плеврите, обтурационном ателектазе. Называется это дыхание заместительным или викарным. Второе. Жесткое дыхание, то есть более продолжительный вдох, обусловлено сужением участков бронхов при воспалении их, то есть при бронхите, при бронхопневмонии, бронхиальной астме. Третье. Воспалительные заболевания бронхов различного генеза. Бронхиальная астма, сердечная недостаточность, отек интерстициональной ткани легких. Патологическое бронхиальное дыхание. Разберем механизм патологического бронхиального дыхания. При отсутствии колебаний альвеол в участке легочной ткани, вследствие уплотнения ее и при наличии свободных воздухоносных путей, бронхиальное дыхание хорошо проводится из места его возникновения, то есть ларинготрахеальной области, патологический очаг. На данном слайде вам представлено схематическое изображение нормального везикулярного дыхания и патологического бронхиального дыхания. Везикулярное дыхание выслушивается главным образом в фазу вдоха и 1/3 выдоха. Патологическое бронхиальное дыхание характеризуется грубый, высокочастотный тембр, напоминает звук Х. Преобладает выдох. Разберем диагностическое значение патологического бронхиального дыхания. Первое. Массивное уплотнение легочной ткани, воспалительное, то есть крупозная пневмония во второй стадии, или невоспалительная при компрессионном ателектазе. Второе. Открытый пневмоторакс. Третье. Полость в легком, сообщающаяся с бронхом. На данном слайде представлено схематическое изображение патологического бронхиального дыхания. Побочные дыхательные шумы. Первое. Хрипы разделяются на сухие, басовые, гудящие, жужжащие, дискантовые, свистящие. Влажные, мелкопузырчатые, среднепузырчатые, крупнопузырчатые. Второе. Крепитация. Третье. Шум трения плевры. Механизм возникновения хрипов. В результате воспалительных изменений слизистой оболочки дыхательных путей происходит сужение их просвета, шероховатость и излишнее количество секрета, что является условием возникновения хрипов. Сухие басовые хрипы. Механизм. Если слизистая оболочка бронхов отделяет очень вязкий, тягучий секрет, то образуются различные нити, перемычки и вихреобразные движения воздуха, вызывают низкочастотные колебания этих образований, что вызывает появление гудящих, жужжащих хрипов. Низкие басовые, гудящие, жужжащие сухие хрипы возникают в трахее и в крупных бронхах. На данном слайде представлен механизм в виде схемы сухих басовых хрипов. Сухие дискантовые хрипы. Механизм. Дискантовые, то есть высокие, свистящие хрипы возникают в мелких бронхах при наличии в их просвете вязкой мокроты. При значительном сужении мелких бронхов за счет отека
слизистой оболочки или бронхоспазма. Диагностическое значение сухих хрипов. Первое. Наблюдаются они при бронхитах, при бронхиальной астме, при пневмокониозе, при туберкулезе. Влажные хрипы. Разберем механизм. Влажные хрипы возникают при наличии в трахее, бронхах или полостях, соединенных с бронхами, жидкого секрета, то есть жидкой мокроты, трансудатов или крови. Поток воздуха во время вдоха и в меньшей степени во время выдоха как бы вспенивает жидкий секрет, в результате чего появляются короткие звуки, напоминающие лопанье пузырьков воздуха. На данном слайде представлено схематическое изображение влажных хрипов. Влажные хрипы в зависимости от калибра бронхов и величины полостей подразделяются на мелко-, средне- и крупнопузырчатые. Мелкопузырчатые образуются в тончайших бронхах и мельчайших полостях альвеолах. Среднепузырчатые в бронхах средней величины и в небольших полостях. Крупнопузырчатые образуются в крупных бронхах и трахее. Диагностическое значение влажных мелкопузырчатых хрипов. В просвете в бронхах трансудат, то есть левожелудочковая сердечная недостаточность. Воспалительный эксудат, то есть, возможно, бронхопневмония, бронхиты, туберкулез, абсцесс, рак. Гной наблюдается при абсцессе. Кровь при инфаркте легкого. На слайде представлено диагностическое значение влажных мелкопузырчатых хрипов в виде схемы. Крепитация – это особая форма самых мелких, одинаковых, равнопузырчатых хрипов, возникающих исключительно в самих лишь альвеолах и носящих название трескучих. Главными особенностями крепитации, в отличие от влажных хрипов, являются: первое – возникновение крепитации только на высоте глубокого вдоха. Второе – значительное постоянство звуков. Крепитация не изменяется после откашливания. Механизм. Образуется от разъединения инспираторной струей воздуха альвеолярных стенок при наличии в них пристеночно расположенного жидкого секрета, вязкого эксудата, крови или трансудата и взаимного соприкосновения стенок альвеол на выдохе. Диагностическое значение крепитации. Первое. Воспалительный процесс. Может отмечаться в начальной и в конечной стадии заболевания крупозной пневмонии. При бронхопневмонии встречается редко. Невоспалительный процесс отмечается при компрессионном ателектазе. Пневмосклероз отмечается снижение эластичности альвеол. Инфаркт легкого при тромбоэмболии легочной артерии, в альвеолах кровь. Начальная стадия отека легкого, в альвеолах трансудат. Шум трения плевры. Посмотрим механизм. Возникает при трении друг от друга шероховатых поверхностей воспалительно измененных листков плевры во время дыхания и напоминает хруст снега, скрип кожи, шорох бумаги. Диагностическое значение шума трения плевры. В воспалительных состояниях плевры, сопровождающихся отложением фибрина на ее поверхности. При токсическом поражении плевры некоторые формы нефрита. При чрезмерной сухости плевральных листков на почве обезвоживания организма. При злокачественных образованиях. При миллиарном туберкулезе легкого. Механизм шумотрения плевры. Он не изменяется после покашливания и усиливается при давлении фонендоскопом на грудную клетку. Иногда
При наличии сухого плеврита шум трения плевры можно выслушать даже при имитации глубокого вдоха при закрытой голосовой щели, что используется для дифференцирования этого побочного дыхательного шума от хрипов и крепитации. Диагностика дыхания. Для решения вопроса о характере выслушиваемого дыхания необходимо оценить: первое – тембр дыхания, звуковой эталон бронхиального дыхания над гортанью. Второе – соотношение длительности слышимых частей вдоха и выдоха. Третье – амплитуду дыхательного шума на вдохе и выдохе. На данном слайде представлена литература, которой вы, ребята, можете воспользоваться при подготовке данной темы. Спасибо за внимание.